Мне не терпелось расспросить их поподробнее, но они улетучились в воздухе. Пока я стоял пораженный видимым, явились люди от короля, назвавшие меня Кавровским Даном. Точь-в-точь, как незадолго перед тем, величали меня эти вещи и сестры, принеся в более отдаленное будущее восклицание «Хвала тебе, будущий король!». Да, ты гламейский и кавдорский-то, и будешь тем, что рок сулил. Но слишком пропитно молоком сердечных чувств, чтобы действовать. Ты полон честолюбия, но ты б хотел не заморавши руку возвыситься. И согреши безгрешно. Мошенничать не станешь ты в игре. Но выигрыш бесчестный ты присвоишь. И ты колеблешься не потому, что ты противник зла, а потому что боишься сделать зло своей рукой. Спеши домой! Я неотступно в уши начну тебе о мужестве трубить и языком разрушу все преграды между тобой и золотым венцом, который на тебя возложен свыше, как бы заранее. Что скажешь ты? Король к нам едет. Что за вздор? Разве твой господин не с ним? Тогда бы он распорядился о приготовлениях. Макбет сейчас приедет сам. Гонец сказал, что обогнал его в дороге. Вот и все, что гонец вымолвить и мог. Так задыхался. Вот сын полюбезнее. Он с важной новостью. Зубцов стены о роковом прибытии Дункана охрипший ворон громко возвестил. Сюда, ко мне, злодейские наития, меня вселите из бесы, духи тьмы. Сюда, ко мне, невидимый гений убийства, и вместо молока мне желчью грудь наполните. Оденься дымом ада, глухая ночь, чтоб нож не видел ран, которые он нанесет. И небо наполнить не могло. Остановись. Великий Тан. Гламинский и Кавдорский. 100 крат велики тем, что впереди. Твое письмо меня перенесло из нынешнего. Будущее время, и вся я в нем. Любовь моя, Дункан приедет вечером. Когда уехать он полагает? Завтра повод. Такого завтра никогда не будет. Мой друг, как в книге на твоем лице легко прочесть диковинные вещи. Их надо утаить, чтобы обмануть людей. Будь сам, как все. Смотри радушно. Кажись цветком, и будь змеей под ним. Придется позаботиться о госте. Ты мне самой подумать предоставь, как лучше сделать нам ночное дело, чтобы остальные ночи все и дни царили безраздельно мы одни. Поговорим потом. Но не робей!